Замечательный самопраздник. Мамы лучше нет. Вот такой мини-праздник у нас получился. Спасибо. <сесс> а теперь мы просим наших мальчиков, которые сидят с нашими девочками, подойти к ней на Валентина, она даст подарки. Спасибо. Девочек мы поздравим. А потом будем мам поздравлять. Мальчики, нет. <сесс> ой, я так не рано. Да, сейчас. Давайте подойдите все ко мне и послушаем Александра Алексеевна. А они идут с Ниной Мальчики. Мальчишки, сюда ко мне, дети и Ромочка. А 100, я ]lem. всех вас поздравляю с праздником. Женским сделаем с, с таким целью, с праздником. Я вас поздравляю hm. с праздником. Желаю вам много радости, И чтобы любовь к вам со всех сторон шла. Ну, вот сегодня такой у нас получился первый праздник. Группах проводят, кто-то девочки проводит сами. Ну что, все бывает. Заболел у нас музыкальный руководитель. Не знаю еще, как он Выздоровит у нас. Ну, просто говорю, что вот у нас получились наши праздники. Прожать, сейчас сейчас я но скажу, я что хочу, потому, потому что после праздников мы решили провести родительские собрания. Вреда, Потом, что но, чтобы но чтобы мне вас собирать, практически не все сидите. Да, а да, воспитатели да, видят, да, если да, кого-то да, нету, нет, они передадут. Сюда, с 1 апреля все детские и сады района переходят на график работы на 10 с половиной часов работы. Но это не коснется ваших детей. Детей, кто приводит на работу, вернее, кто приводит в сад к 7 часам утра. Может, даже еще пораньше приводят. Воспитатели будут работать с 7.30 до 18.00. В детском саду будет две дежурные группы, которые будут работать с 7 часов утра. Дежурные группы будут принимать ребятишек, которых их приводят к 7 часам утра. И до 19 тоже будут дежурные группы две в саду где будут оставаться дети после и 6 часов вечера а? до 19.00 все сады района чтобы мне не собирать вас лишний раз чтобы вы знали